и голосом Евгения Мирошниченко мы росли. Вспоминая себя, все свое детство, смотреть телевизор, оперные концерты, когда мы ходили в оперу, в школе, мы слышали и наслаждались голосом Евгения Мирошниченко. Легендарная людина, легендарная была она актриса и спевачка також. Я, первое мое знакомство было, когда была еще студенткой, я знаю, Вона приїхала з Італії, і це був її перший концерт сольний після Італії філармонії. І тоді я вже зрозуміла, я була вже старші курси, що таке перевтілення і що таке талант, який у людини від землі, народженій в землі, на землі, щирий, простий, перевтілюється в такий. Знаєте, інтелектуально збагачений талант. Вона обросла таким інтелектом на базі того, що її народили батьки. Вона ніколи не втрачала своєї простоти. Вона була надзвичайно артистична, надзвичайно піднесена. И высокодухом, завжди, никогда не можно было ее поймать расслабленной. Возникла идея некоторое время назад действительно выпустить диск с мамиными произведениями, потому что ну, до сегодняшнего дня их практически, их нет вообще. нет. Потом, когда уже стали работать над непосредственной идеей, над самой, начали наводить какие-то контакты, вот, Благодаря вот Нинель Васильевне я получил доступ к Николаю Николаевичу вот, на радио. И уже дальше, дальше вот стало, в общем, стало понятно, что одним диском мы, безусловно, не ограничимся, потому что э, Национальное радио выдало список более ста фонограмм, которые хранятся в архиве. Э, издать что-то, а что-то не издать было бы неправильно. Поэтому мы решили от выпуска, грубо говоря, единичного альбома шагнуть дальше и издать все, что доступно. Работать над этим проектом было очень-очень интересно. И почему вообще этот диск состоялся? Потому что собралась великолепная команда. Команда профессионалов. Команда людей неравнодушных к искусству, неравнодушных к творчеству Евгения Мирошниченко. Работа над этим диском нашла, шла настолько интересно. Это было просто иногда такие фантастические моменты, когда мы только думали о том, как бы выйти на какого-то человека, как познаком переговорить с артистами тут же находились телефоны находились контакты но мне кажется что это конечно же благодаря личности Евгении Семеновны потому что все свое восхищение все, всю свою любовь мы вложили в этот диск Евгения Семеновна чем больше мы работали мы больше понимали ее образ мы больше понимали ее творчество и Люди, которые оказались вместе з нами, були нашими единомышленниками. Це ювелірна робота наших наших співробітників радіо. Тут я можу просто назвати ім'я ті людини, яка реставрувала це. Ну це дуже скромна людина, але геніальна, просто геніальна. Це Олександр Згадж Кутуєв, мій заступник. До речі, от він працював натхненно. І коли він казав, у мене сьогодні був дуже вдалий. День я сьогодні відреєстрував аж 18 секунд. Ви можете зрозуміти, що це що було за робота. От ну а решта, дійсно, найкращий спосіб зберегти будь-які, скажімо, фонограми, записи це їх тиражувати. От тепер ми абсолютно будемо. Спокійні за долю цього скарбу української культури, видавши його в світ, він подожити вічно.